Услышав слово «тюрьма», люди обычно представляют себе мрачные, небольшие темные помещения с толстыми железными прутьями, отвратительной пищей и постоянное чувство смятения на лицах заключенных. Но существуют и такие тюрьмы, качество жизни и количество удобств в которых порой превосходят жилье среднестатистического свободного человека. О 10 таких тюрьмах я сейчас и расскажу. По факту. Тюрьма Адивелл – это самая дорогая тюрьма в Шотландии. Каждый заключенный имеет собственную комнату с телевизором и доступ к большой библиотеке, компьютерной комнате и тренажерному залу. Также существует специальный электронный терминал, с помощью которого заключенные могут заказать себе еду. Более того, на территории тюрьмы осужденные имеют право пользоваться телефоном, чтобы зайти в свой банковский счет или загрузить фотографию с едой в Инстаграм. Когда тюрьма Адивелл открылась в 2008 году, ее признали более технологичной, чем большинство современных апартаментов. Тюремные боссы аргументировали это тем, что такие условия помогают осужденным реабилитироваться. Женская тюрьма Пандок Бамбу в Индонезии, предназначенная для осужденных по коррупционным статьям, также отличается шикарными условиями проживания. Каждая комната оснащена кондиционером, холодильником, огромной кроватью и доступом в интернет. Женщины в этой тюрьме спокойно могут спеть в караоке в специальном помещении с дорогущей аудиосистемой, ведь им так необходим этот объемный звук. Также в Пандок Бамбу организовано несколько кружков самодеятельности, где осужденные могут убить время, пока находятся в тюрьме. В отличие от насильственных преступлений, которые скорее редкость для Австрии, кражи со взломом происходят регулярно. Ограбления тут происходят на 40% чаще, чем в большинстве других западных стран. Почему так много? Возможно, потому что грабители просто хотят попасть в центр правосудия в Лиобане. Это броское здание больше смахивает на штаб-квартиру Гугла или на 5-звездочный отель, нежели чем на тюрьму. Архитектор здания хотел построить такое место, где заключенные смогут сохранить свое достоинство и самоуважение. У каждого есть собственный телевизор, душевая с туалетом, кухня, а сами комнаты оснащены мебелью высокого качества. Для всего лишь 200 заключенных доступны тренажерные залы, небольшие парки на территории вокруг здания, а также им разрешено одеваться так, как они захотят. Тюрьма Сан-Антонио в Венесуэле известна как место, где заключенные могут делать все, что угодно, кроме ухода из тюрьмы. Со стороны это место выглядит как любая другая тюрьма в Венесуэле. Кругом вооруженная охрана, включая снайперов. Тюремная стража тщательно досматривает посетителей и так далее. Однако внутри Сан-Антонио это настоящая роскошь для заключенных. В тюрьме нет никакого распорядка, и арестанты проводят дни так, как захотят. Женщины загорают, дети играют в бассейне, мужчины жарят шашлыки, пары танцуют в тюремном клубе под живую музыку и так далее. На фоне неспокойной ситуации в стране с ее постоянными политическими и криминальными конфликтами, Сан-Антонио выглядит как настоящий райский уголок. Тюрьма Халден – это исправительное учреждение в Норвегии, признанное как самая гуманная тюрьма в мире. Там нет охранников и надзирателей в привычном их понимании. Все работники безоружны, чтобы не создавать ненужное запугивание для заключенных. Тюремные работники поддерживают дружеские отношения с преступниками, чтобы облегчить их последующее возвращение в общество. В комнатах чуть более 250 заключенных есть телевизоры, телефоны, холодильники, дизайнерская мебель и панорамные окна без решеток. Помимо этого, заключенные имеют доступ к полностью оснащенному тренажерному залу, библиотеке, скалодрому и даже звукозаписывающей студии, а также могут воспользоваться услугами стоматолога. Осужденные могут принимать посетителей дважды в неделю в личных комнатах, в которых, помимо всей необходимой мебели, предусмотрено наличие презервативов для единоличных посещений. На территории тюрьмы есть даже отдельный деревянный дом, в котором любой заключенный может провести 24 часа со своей семьей. Тюрьма Сан-Педро расположена в самом центре города Ла-Пас, столицы Боливии, предназначена для людей, совершивших самые тяжкие преступления. Несмотря на это, заключенные из Сан-Педро имеют возможность за определенную плату выйти на свободу на пару дней и массу других преимуществ. По устройству Сан-Педро напоминает маленький город со своими законами, собственным мэром и местными магазинами и ресторанами, принадлежащими самим заключенным. Также англоговорящие осужденные время от времени проводят экскурсии по тюрьме для туристов. Доступ к развлечениям, в том числе и к наркотикам, тоже никак не ограничивается. По сути, любой богатый преступник, находящийся в Сан-Педро, может устроить себе вполне роскошные условия для жизни. Исправительное учреждение Отага в Новой Зеландии хоть и является строго охраняемой тюрьмой, однако внутри самого учреждения все сделано для того, чтобы не наказывать или ограничивать, а напротив, обучать и исправлять преступников. Каждый заключенный имеет собственную комнату со всеми благами, включая окна без решеток, телевизор, комфортную кровать и пространство для личных вещей. В самой тюрьме есть библиотека и физкультурный зал. Также у заключенных есть возможность обучиться многим навыкам, например, готовке, сварке и даже животноводству. Предполагается, что все эти навыки помогут людям быстрее найти работу после освобождения.
Программа Pay to Stay или «Плати, чтобы остаться» введена в нескольких тюрьмах в Калифорнии. В такой тюрьме за нескромную плату можно прокачать обычную камеру до помещения с более комфортными условиями. Эта роскошь доступна не всем заключенным, а только осужденным по достаточно легким статьям. Услуга стоит $100 за ночь. Такой апгрейд позволяет не только переехать в более комфортную обстановку с телевизором, холодильником и прочими плюшками, но и дает некоторые привилегии в тюрьме. Например, заплатившим заключенным разрешают пользоваться собственным ноутбуком, а также совершать неограниченное количество звонков. Если заплатить еще, то вас могут даже отпустить на работу, прицепив к вашему телу датчик передвижения. После обновления, которое обошло швейцарской тюрьме Чамп-Далон в 28 миллионов фунтов, заключенные получили возможность заниматься самыми разными физическими активностями. Здесь преступники работают на тюремной ферме, ездят верхом на лошадях, рыбачат на местной речке, играют в теннис, посещают сауну и катаются на лыжах. У тюрьмы даже есть собственный шеф-повар. Он готовит для заключенных еду, которая по качеству не отличается от ресторанных блюд. Благодаря местной ферме тюрьма не только обеспечивает себя свежими продуктами, но и выращивает их на продажу. Некоторое время назад тюрьма Кордильера выглядела как роскошный отель со всеми удобствами. Каждый заключенный имел собственную комнату с ванной, телевизором, холодильником и удобной кроватью. На территории тюрьмы располагался теннисный корт, бассейн, зона для барбекю, а у каждого посещающего тренажерный зал заключенного был собственный тренер. Преступники, отбывавшие срок в Кордильере, жили лучше большинства населения Чили. Однако в таком виде тюрьма перестала существовать, когда чилийский президент Себастьян Пиньера указал прикрыть чересчур мягкую для убийц и наркобаронов тюрьму. После этого всех заключенных перевели в обычные тюрьмы с, мягко говоря, куда менее роскошными условиями пребывания. Пиши в комментариях на камеру, в какой из этих тюрем ты бы хотел поменять свою комнату, а также предлагаю посмотреть тебе топ-5 мифов о любви и 10 ужасных историй из Северной Кореи.